Ольга Васильевна, добрый день. Да, добрый, Александр. Ольга Васильевна, чтобы наши слушатели, зрители знали всю подноготную, чтобы не думали, что мы что-то скрываем, я сразу скажу нашим зрителям, что мы с вами несколько часов назад связывались, вы мне позвонили и предложили поведать, так сказать, народу о том, что происходит на радио «Аврора». Да, Александра, я просто на самом деле изначально я хотела записать, чтобы Кирилл Рычков непосредственно со мной поговорил о том ролике, который вчера он снимал, интервьюировал человека Евгения Олеговича Кобелева. Это бывший наш участник, сторонник ДЗНС, который был в Домодедовской ячейке. Но я получила, скажем так, не отказ, а почему-то Кирилл Рычков, хотя я ему назвала себя, я сказала, кто я, что я и откуда. Он почему-то подумал, что я сейчас буду, это цитирую немножко, давать комплиментарное интервью про Николая Николаевича Платошкина. Я ему объяснила, что я непосредственный участник тех событий, о которых рассказывал вчера Кобелев. Поэтому мне эта вот информация, она получена не из чьих-то рук, не кто-то мне что-то рассказывал, а я это все знаю непосредственно. Так вот, что я сразу хотела пояснить. Во-первых, меня очень возмутил тот факт, и везде вот это распространяется ложь про миллионершу Глазкову, что, дескать, мы собирали деньги, а она вот куда-то тратила. Одна женщина заявила, что та приехала вообще вся сверкающая в бриллиантах. Это бред чистой воды. 4 июня около Басманного суда 2020 года, подчеркну, когда Николая Николаевича уже привезли в суд, и Анжелика Егоровна мне тихонечко на ухо сказала: Ольга, а у меня, говорит, даже на хлеб денег нету. Понимаете? После этого я ей предложила 1000. Я говорю, на тебе хотя бы что-то поесть, там купить, хотя бы там на дорогу как-то. Она отказалась. После этого, в общем-то, я ближайшим сторонникам сказала, надо как-то помочь. Это все, конечно, пошло. И все люди, понимаете, вот, Александр, они просто добровольно, никто их никуда не принуждал. Они добровольно посылали вот эти вот пожертвования, скажем так, на помощь Николаю Николаевичу, на адвокатов, там на все вот эти вот различные экспертизы. Я сама лично с Анжеликой Егоровной ездила оплачивать эти экспертизы. И, простите, я знаю их стоимость. То есть без помощи людей, это как бы не было. Хочу еще раз подчеркнуть, для особо там считающих деньги в чужих кошельках, что Анжелика Егоровна, простите меня, питалась в этот момент пельменями, самыми дешевыми. Никакую там не кофе пила, как один мой товарищ сказал. И это, кстати, бывший студент Николай Николаевич. Не бывший, он, естественно, уже давно закончил. Он сказал, она пьет желудевый кофе. Так что о каких там миллионах ею присваиваемых, это просто полный бред и абсурд. Вот что я хочу сказать. Теперь, что касается выдвижения депутатов. Значит, он очень обиделся, что Николай Николаевич пообещал, что выдвинут там 80-100 кандидатов в Думу. Да, я подтверждаю, это было желание Николая Николаевича. И никто не виноват, что КПРФ согласовало только 7 кандидатов наших. Мы подавали все вот эти, непосредственно и я тоже, проводили собеседования, узнавали людей, собирали вот эти анкетные данные. Все это передавалось Николаю Николаевичу. Николай Николаевич ходил в руководство КПРФ, согласовывал это все. Так что вот это безосновательное такое утверждение, что Платошкин сам отшвырнул всех и выдвинул там Левашову, Митрофанову, там Булка Максим был у нас. Он даже мне предлагал, представляете? Мне предлагал тоже пойти кандидатом в Госдуму. Потом утверждение, что Платошкин принимает решение единолично, я опять опровергаю это. Понимаете? Он утверждает, но не принимает решения. То есть он выслушивает всех, каждого мнения, у кого какие, даже самые абсурдные иногда выдвигаются, но в каждом абсурдном мнении есть зерно рациональности. И он это вылавливает, понимаете? Это все, да, это подойдет, да, принимаем, все, поехали дальше. Еще Евгений Кобелев сказал такую вещь, на мой взгляд, очень
ну, вы знаете, непорядочную, что ли. Почему Платошкин поставил Глазкова вторым номером, а, допустим, ту же Митрофанову 12-м? Да. Василий, скажите, разве не КПРФ утверждает места, кто на каком месте идет, на первом, втором или там 9-м, 12-м? Замечательный вопрос, Александр. Вы меня прям вот немножечко с языка сняли. Именно КПРФ, не Платошкин ставит номера или там расписывает округа, а именно КПРФ. Теперь, что касается такой упрек, и я уже слышала и не единожды, а почему Платошкин не пошел в Мосгордуму, а сразу вот полетел в Хабаровск? Кстати, в то время появилась такая статейка мерзкая про как Платошкин продал ДЗНС, это на Дзене она была. Так вот, господа, которые вот это все утверждают, опять же, я подчеркну, что это не понаслышке. Я была непосредственным вот свидетелем тех событий и принимала в них участие. Значит, накануне конференции, когда должны были утверждаться кандидаты в Мосгордуму, это буквально за 3 дня, Николая Николаевича вызывает к себе Зюганов и сказал, что Николай Николаевич, извините, к сожалению, мы должны вынуждены вашу кандидатуру снять. Надо было видеть лицо Николая Николаевича. Когда он приехал, на нем лица не было. Он не ожидал просто вот такой, не то что подлости, это, наверное, слишком громко сказано, а такого поворота. То есть он реально готовился к выборам в Мосгордуму, и он прошел бы. С минимальных вот моими какими-то усилиями, затратами и так далее. Помните, Жириновский, я сама лично слышала, как он орал: Зюганов, ты совсем с ума сошел, убери Платошкина из Хабаровска. Убрали Платошкина из Москвы, сослали подальше к Хабаровску. Ну и там Платошкин, понимаете, рейтинг КПРФ с 5% поднял до 25%. Об этом Кирилл Рычков не знает? Или он просто не хочет это знать? Только благодаря вот этой вот предвыборной работе Платошкина. Если Платошкин за что-то берется, он доводит дело до конца, и он отдает себя всего самого, а не идет за чьей-то спиной или где-то отсиживается. Вот это я хочу подчеркнуть. Ну, есть вот слухи, что якобы Платошкин метил на место Зюганова в КПРФ. Да. Вы знаете, это просто, на мой взгляд, такой абсурд. Я вам честно скажу, что никогда таких разговоров не было. Более того, где-то в середине, наверное, февраля 2019 года один, скажем так, он не был, в общем-то, в ДЗНС, он как-то вот был сторонник, скажем так. Он мне позвонил и сказал: Оля, я тут была на пленуме КПРФ, и там были, почетные гости старого, еще ЦК, КПСС, фамилии он не назвал, поэтому я тоже не буду называть вот эти фамилии, потому что я их просто не знаю. И вот они кулуарно вот это между собой обсуждали. А вот хорошо бы, если бы Платошкин возглавил КПРФ. Я тогда об этом сказала Николаю Николаевичу. Александр, вы не поверите, что он мне ответил. Он мне тут же перезвонил и говорит: ты что там, обкурилась, что ли, чего-то? То есть, понимаете, у нас не было, у него ни таких целей он перед собой никогда не ставил, что сменить верхушку, там еще какие-то козни строить, там еще что-то, понимаете? Мы шли как союзники КПРФ. Теперь, после выборов, что не понравилось, вот на мой взгляд, КПРФ? После выборов, как вы помните, проходил пленум, такой, все регионы участвовали. Вы помните, что в 2021 году благодаря ДЗНС и непосредственно Николаю Николаевичу, который на протяжении 3 месяцев, мне кажется, он где только не был по всей России, как он говорил, я просыпаюсь в аэропорту, вот уснул, человек, ждет самолет и лететь в другой регион. Он был и в Якутии, везде, от Якутии до Калининграда. Он отдавал себя всего самого. И Анжелика Егоровна непосредственно была с ним. И он говорит: я не понимал вообще, в каком городе я нахожусь. Понимаете, человек, когда просыпается, и вот он устал. Вот так работал Николай Николаевич. И вот проходит этот пленум, все, как говорится, вот, какие мы замечательные, какие все хорошо. Никто, понимаете, не сказал спасибо ДЗНС. Никто. И вот дали слово Николаю Николаевичу.
Вот были его слова. Я тоже присутствовала на этом, скажем так, видеоконференции. Он сказал, что да, товарищи, мы как бы одержали победу, но это маленькая победа. И мы давайте не будем ею упиваться, потому что впереди мы должны оправдать доверие наших избирателей, которые отдали нам свои голоса. И у нас предстоит очень большая работа. То есть он, понимаете, он не говорил там слава КПРФ, слава там ЦК, какие мы все молодцы, то есть не успевался успехом. Он говорил, что работать надо. Вероятно, это кому-то не понравилось. Вот вчера еще, что меня больше всего резануло, и мне непосредственно в сегодняшнем разговоре Кирилл Рычков сказал, что он честный журналист, что он говорит прямо, что он будет бороться с Платошкиным, чтобы Голоскову больше не допустили до выборов. Вот его были слова. Александр, это как вообще, вот как это все расценить? Ну, то есть я бы хотел у вас то же самое спросить. А я хотела бы ему тоже, но, к сожалению, я так поняла, что разговор с ним не получится. Он настроен на одно, я совершенно на другое. Я на объективность, а он, значит, то, что не должен Платошкин там находиться где-то во власти. Да, хорошо. А почему он как-то мотивировал свои слова, аргументировал? Пригрели, скорее всего, вот опять же, это вот с чьих-то слов, понимаете, он сделал такие выводы. Вот, во-первых, то, что Платошкин хочет занять место Зюганова, то, что Платошкин там рвется во власть, там только за своими какими-то амбициями. Да поверьте мне, он даже когда приехал вот из Хабаровска, да, он там занял 2-е место. Первый вопрос, который он мне задал, вот у нас Сережа Савастьянов здесь вот прошел. А поблагодарил ли Савастьянов вот наблюдателей, агитаторов, которые были? Я сказала нет. Так вот Николай Николаевич тогда мне сказал, собери, пожалуйста, всех, и он сам людей поблагодарил. Это как расценить все? А товарищ Рычков у нас теперь будет бороться. И я хотела бы, наверняка кто-то будет слушать Красное радио, да, вот из них. И я хотела бы задать вопрос, так кто разрушает-то вот это левое вообще объединение, как они говорят, союзничество, там еще что-то? Платошкин или товарищ Рычков? Или еще кто-то? Так что выводы, должны сделать каждый сам для себя. Я говорю только ту информацию непосредственно участников, в которой я была. И да, еще товарищ Кобелев упомянул Струкова. Якобы его назначил Николай Николаевич. Бред сивой воды. Струкова предложила я. Это вот, Александр, это то, что я помню. На самом деле там 1,5-часовое интервью, скажем так, ни о чем. Ни о чем. Там больше половина, информация такая, высосанная из пальца. Скорее всего, что вот Кобелеву ее кто-то рассказал или так преподнес, что он сделал свои выводы. Да, он говорил свои выводы, но не объективные. Это не та информация. Ольга Васильевна, слушая вас, у меня возникает ясное понимание того, что, в принципе, тогда все, что говорил гость Рычкова, является вымыслом. Тогда возникает логичный вопрос, а цель какая? Зачем это все делается? Вы знаете, мне еще следом за вами у меня возникает вопрос. А почему вот столько времени, 4 года, он молчал? Кобелев, он молчал, он ни о чем не говорил. А тогда, когда начинается сейчас возня на предыдущие выборы в Госдуму, вдруг это все выползает откуда-то. Мне кажется, это просто конкретная дискредитация Глазковой по непонятной для меня причине, чтобы она не выдвигалась. А вот в чем, что она сделала, что она конкретно Глазкова им сделала? Она нагрубила или что она сделала? Она работает как депутат, она помогает людям. К ней обращаются, она помогает. И, кстати говоря, наверное, не все, может быть, допустим, близкие мои товарищи, они знают, что сейчас происходит в моей семье. Анжелика Егоровна мне позвонила и спросила, чем помочь. Чем она мне поможет? В общем-то, ничем. То есть она не загордилась куда-то, она не куда-то
типа, это твои проблемы, решай сама, либо пиши мне вот запрос, либо еще что-то такое. То есть это не было. Левашова и Митрофанова, вот им давай кости перемывать. Так вот, товарищ Рычков, я тоже хочу сказать. Левашова и Митрофанова, после того, как Платошкину, все, вот обрубили доступ в связи с арестом в интернет, как они, как могли, продолжатели дела, как бы, Платошкина, понимаете, они информировали о ходе следствия. Анжелика Егоровна там выступала. Там выступали люди, кстати говоря, из других партий в поддержку Николая Николаевича. Вот, теперь, что касается Евгения Юрьевича, это вот самый, наверное, больной вопрос, и у многих он возникает. И Александра Ивановича Клопотидя. Они поддерживали. Евгений Юрьевич непосредственно тоже принимал участие. Но что после, когда вот уже прошли все суды, все вынесен приговор, Николай Николаевич вышел, условно, на свободу, хотя это трудно назвать свободой, Евгений Юрьевич и Александр Иванович, вот Александр Иванович Клопотидя непосредственно, я ему людей наиболее подкованных, он обещал, скажем так, сделать идеологическую составляющую для ДЗНС. Понимаете, да, о чем я говорю? Не устав, не программу, а именно по идеологии, как бы, да. Я ему людей добавляла, связывала, которые, тоже могли ему пригодиться в помощь. Простите, мы до сих пор это ждем. Он так не выполнил своего обещания. Я не знаю почему, хотя на тот момент отношения были хорошие. Теперь, что касается платного фестиваля «Аврора», из-за которого, как думают, начался весь сыр-бор. Во-первых, Николай Николаевич не собирался там выступать. Я думаю, что на тот момент он знал, что фестиваль будет платный. Да, я согласна, надо оплачивать там какой-то зал, надо вот это вот организационные моменты, надо афиши, надо то, все, на все нужны деньги. Я согласна. Но, значит, опять мой приятель, когда ему Евгений Юрьевич позвонил, и он повез его на этот фестиваль, так как тяжело было Евгению Юрьевичу добираться. Человек больной, понятно. Ему задали вопрос: Евгений Юрьевич, а что Платошкина не позвали на этот фестиваль? И он получает такой ответ: да ты, Саша, ты понимаешь, я вообще не являюсь, меня вот пригласили, я вот там ничего не знаю. Это все вопросы к организаторам. И тут мне приходит сообщение одной из нашей сторонницы, которая, увидев, что на этом фестивале будет Николай Николаевич, она приехала из другого региона, понимаете, на этот фестиваль только из-за Платошкина. И каково же было мое удивление, когда я услышала, что входной билет стоил 5000 рублей на тот момент. А представляете, сколько таких облапошенных приехали, чтобы поговорить с Платошкиным? Вот об этом Николай Николаевич и говорил. Но, к сожалению, опять же, его слова все переврали. Вот как-то вот так я могу сказать, Александр.